포럼을 통해서 유익한 시간이 되시고 많은 것을 보고 가셨으면 좋겠습니다. Очень надеюсь на то, что вы получите много полезной информации во время нашей конференции и форума. 윤명철 강사님께 다시 한번 감사를 드리겠습니다. Еще раз хочу поблагодарить нашего профессора Юн Мёк-чоля, который подготовил очень богатый материал к лекции. 안녕하세요. 동국대학교 명예교수이고 현재는 우즈베키스탄 국립사마르칸트 대학교 교수로 있는 윤명철입니다. Здравствуйте, я профессор Юн Мёк-чоль, который почетный профессор с университета Тунгук, и сейчас работаю в Национальном Самаркандском университете преподаю. 세계의 모든 곳이 다 저에게 의미가 있고 세계 많은 곳을 다녔습니다. Я побывала во многих странах мира, 그러나 이 이슈골은 저에게 특별한 곳입니다. но сегодня для меня особое место. 제게 정말 중요한 것은 이 이슈골의 아름다움도 있고 또 한 가지는 바로 이곳에서 살았던 역사, 문화, 그리고 지금까지 남아있는 사람들의 마음씨입니다. Хоть и Сикуль является очень красивым местом, для меня больше значение имеет красивая душа местного населения и история этого места. 네, 오늘은 첫 시간이기 때문에 주로 디아스포라 그리고 고려인 디아스포라에 관해서 말씀을 드리도록 하겠습니다. Сегодня первая наша встреча. Я хочу сначала объяснить про диаспору, про именно этническую корейскую диаспору. 그리고 또 한 가지는 저는 이 지역에서 살고 있는 동포들 그리고 고려인 여러분들을 다른 사람과 다른 평가를 내리고 있습니다. Это получается книга, которую я выпустил. 여러분들은 탐험가입니다. У меня совсем другой взгляд на, получается, на наших соотечественников. Я считаю вас исследователями. 이 왼쪽 사진은 북한에서 제가 찍은 사진입니다. 고구려를 건국한 주몽의 아버지인 해모스의 그림입니다. Вот фото слева это фото, которую я сам сделал в Северной Корее. 그리고 오른쪽 사진은 1983년도에 한국의 남해안을 출발해서 대마도를 거쳐서 일본까지 갔던 뗏목 탐험입니다. И фото справа, получается, это фото порта, который я отправился в 1983 году. 한국 사람들에게 해모수란 인물, 주몽이란 인물, 고구려란 인물을 알리기 위해서 그랬습니다. А вот получается, чтобы рассказать вам об этих героях, я вот сделал вот это путешествие, съездил, посмотрел, исследовал. Дальше места, целый день был путешествие. 이것은 2013년도에 외교부, 코레일, 그리고 경상북도가 공동으로 주관했던 시베리아 횡단철도 탐험의 한 부분입니다. Это вот, получается, часть нашей экспедиции, которая была в 2014 году. 이런 모든 것들이 우리 한민족의 정체성을 찾고 유라시아 대륙에서 활동했던 흔적들을 찾기 위한 작업이었습니다. Эта экспедиция была проведена с целью найти следы нашей диаспоры, и больше узнать о ней. 이런 작업들을 하는 과정 속에서 유라시아 대륙에 있었던 우리 많은 동포들 그리고 고려인들을 만나고 그들을 이해하고 그들의 협조를 많이 얻었습니다. В ходе экспедиции я, получается, много встретил наших соотечественников с нашей диаспоры и много чего узнал, много чему научился. 지금부터 15일 전에 바로 이 이시쿨에 있었습니다. Вот я был здесь 15 дней. 배를 타고 사람들과 유람을 하다가 제가 노래를 불렀습니다. На корабле, общаясь с разными людьми, я спел. 그 노래의 제목은 바로 독립군가였습니다. Название этой песни было как раз песня про борьбу за независимость. 바로 고려인 여러분들은 이런 독립군과 직접 연관이 되어 있습니다. Вы, ребята, тоже, у вас есть 1937년도에 이 땅으로 왔을 때 그 독립군 중에 한 명이 바로 유명한 홍범도 장군이었습니다. был генералом 홍범도, который раньше здесь посетил этот места. 지금 이 시간은 이 디아스포라를 주제로 해서 발표를 하겠습니다. И в сегодняшнее время хочу посвятить именно этой теме и рассказать вам про нашу диаспору. 그런데 많은 사람들이 잘 모르고 있습니다. Многие плохо знают о значении этого слова. 고려인만이 아니라 이미 오래된 옛날부터 우리 한민족의 디아스포라는 있었습니다. Диаспора не относится только к этническим корейцам, а уже с давних времен существует эта связь. 네. Относится к связи людей разных с давних времен. 우리 최초의 국가인 고조선이 멸망하고 많은 사람들이 디아스포라가 됐습니다. После падения Куджосона
наши многие предки, мы все стали диаспорой. 그리고 고구려가 멸망한 다음에는 정말 많은 디아스포라가 바로 중국의 안쪽 그리고 심지어는 이렇게 중앙아시아까지도 왔다고 생각합니다. А после падения Когурё, получается, наша диаспора распространилась, получается, и в Китае, и в Средней Азии, во многих местах. 중국의 역사 기록을 보더라도 여러분들의 상상을 뛰어넘는 많은 디아스포라가 오늘날의 중국 신장 지역까지 끌려왔습니다. Если даже посмотреть только на историю Китая, даже в Китае уже очень много диаспоры распределились наши. 19세기 초에 들어오면은 많은 사람들이 만주로 건너갔습니다. Если посмотреть на начале 19 века, многие наши соотечественники переселились именно в Манчжурию и в Приморье. 그 만주에는 현재 중국 땅과 연해주, 러시아 땅도 포함되어 있습니다. Получается, в Манчжурии сейчас находится и земли Китая, и некоторые земли принадлежат России, нынешней России. 그리고 1960년대부터 시작된 또 하나의 디아스포라가 있습니다. И есть еще одна диаспора, которая началась с 1960 года. 많은 사람들이 독일이나 그리고 다른 나라로 노동을 하러 떠났습니다. Когда многие наши соотечественники приезжали в Америку или в Германию ради учебы, 그리고 80년대에는 바로 여러분들처럼 유학을 위해서 또는 다른 목적을 가지고 해외에 많이 나와 있습니다. сейчас, получается, вот с 1980 года по нынешнее время наши соотечественники, да, наши диаспора, получается, переезжают за рубеж ради учебы, работы и так далее, уже разнообразные цели преследуют. 다시 한번 말씀드리지만 여러분들에게 경의를 표합니다. Еще раз хочу вам показать свой почет вам выразить. 여러분들이 정말 얼마나 어려웠을까는 제가 우즈베키스탄에 와서 비로소 알았습니다. Сколько вам было тяжело, я вот понял только когда поехали в Узбекистан. 그래서 지금부터 근대 디아스포라가 왜 탄생됐는가 이 말씀을 드리겠습니다. Сейчас хочу рассказать про то, как, почему появилась современная диаспора. 유감스럽지만 19세기 초까지 우리 조선의 역사, 특히 500년 조선의 역사는 별로 좋지는 않았습니다. К сожалению, до начала 15 века история нашей диаспоры не была такой уж и хорошей. 조선시대 때는 우리가 바깥을 나갈 수가 없었습니다. 외국인도 들어올 수가 없었습니다. Во время династии Чусона мы не могли выходить за пределы, и к нам тоже не могли приходить за рубежа. 그래서 1812년을 기점으로 우리 많은 동포들이 압록강과 두만강을 건너서 만주로 걸었습니다. И поэтому многие, получается, нелегально передвигались в Манчжурию через реки Туман и Ялу. 그래서 아주 오랜만에 만주는 우리 한민족이 다시 차지하고 그 땅을 개척하기 시작했습니다. Поэтому наши переселенцы в Манчжурии начали прорабатывать там почву и делать из нее как бы нашим населением. Да? 그 개척한 땅에 중국이 다시 왔고 그리고 러시아가 그 땅을 차지한 겁니다. Получается, как бы начали общаться, вот это поселение сделали в Манчжурии корейцы, а потом китайцы опять начали бороться за эту землю, и еще и с Россией тоже начали войска наступать. 얼마나 많은 사람들이 현재 만주로 건너갔는지 모릅니다. Сейчас можно посмотреть, да, насколько много людей переселились в Манчжурию в те времена. 그런데 꼭 여러분들이 아셔야 됩니다. 많은 사람들은 만주로 건너간 사람들은 전부 독립운동원 사람들의 후예는 조선족이라고 알고 있습니다. Хотя и очень есть такие люди, которые боролись за независимость Кореи, уезжали в Манчжурию, да, там все, но про них думают, что они переселенцы, которые Чусонджок, про них думают, что они Чусонджок, которые являлись предателями, да, страны, хотя это были, да, сраженцы за независимость Кореи. 그러나 고려인이라고 까레스라크 불려지는 그분들이 연해주에서 일찍부터 독립운동, 독립전쟁을 벌였습니다. Люди, которые сейчас мы называем гориинами, да, этническими корейцами, они занимались борьбой за независимость в этих землях. 지금 고려인 여러분들을 위해서 지도를 보여드리는데요. Ради вас хочу показать вам карту. 압록강, Река Ялу, 두만강, река Туман 프리보르스키, и Приморье, 그리고 만추리아. и Манчжурия. 고려인들의 조상들은 이 지역을 살았습니다. Там, получается, были заселения корейцев.
이 지역을 개척한 것은 바로 고려인들입니다. Это именно этнические корейцы, да, которые, которых мы называем, они там все. 당시 러시아인과 뒤를 이은 소련이 이렇게 고려인들을 많이 이용해서 이 연해주 땅을 새롭게 만든 겁니다. Получается, и русское правительство, да, использовали корейцев, чтобы облагородить вот эту землю, вот эти поселения. 19세기 말에 조선 사람들이 얼마나 머리가 좋고 얼마나 잘생기고 얼마나 능력이 있는가는 외국 사람들이 자세하게 기록을 했습니다. Вот получается, насколько люди нашего часов, вот эти люди, корейцы наши, в конце 19 века, насколько они были умны, насколько они были проницательны и красивы, писалось во многих зарубежных записях. 그리고 그 내용을 다룬 책 한 권을 가지고 있습니다. И одна такая книга, содержание, у меня есть. 그리고 놀라운 사실은 조선에 남아있던 사람들은 게으른데 압록강과 두만강을 건너간 사람들을 만나보니까 너무나 부지런하고 너무나 깨끗하고 너무나 역동적으로 살아가는 모습을 기록을 했습니다. И вот люди, которые думали, что люди, живущие в Чусоне, были такие ленивые, переходя через реку Ялу и Туман, поняли, насколько они трудолюбивые люди. 그게 바로 원래 우리의 모습입니다. Это вообще наш настоящий опыт, наш настоящий смысл, да? Такие корейцы были трудолюбивые. 다시 한번 보여드리는데요. 그래서 이미 1910년에 일본에게 멸망하기 이전부터 연해주 지역에서는 독립운동과 독립전쟁을 벌이고 있었습니다. Вот уже в 1910 году после падения Чусона из-за Японии уже началась борьба за независимость. 사실은 가장 먼저 세운 임시정부는 연해주에서 있었습니다. Самое первое временное правительство было вот на Приморье, на самом деле. 그리고 1919년 2월 달에 대한독립선언서가 만주에서 발표됩니다. И в Манчжурии, получается, объявили декларацию о независимости Кореи. В Манчжурии, когда в 1912 году впервые объявили декларацию о независимости Кореи. 그리고 그 한 달 뒤에 3.1운동이 발생합니다. И через месяц после этого происходит борьба за независимость, которая сейчас 1 марта произошла, которая до сих пор читаем. 그리고 바로 대한민국 임시정부가 상하이에서 만들어집니다. И временное правительство устанавливается еще и в Шанхае тогда. 그래서 역사가 조금 왜곡이 됐습니다. Поэтому немножко история была искажена. 우리나라의 최초의 독립운동과 독립전쟁, 그리고 독립군과 임시정부는 한반도가 아니라 당시 만주와 연해주에서 있었습니다. Именно как она была искажена, потому что по факту было, что первые борьба за независимость, вот эти все действия были не в Корее, а уже тогда в Манчжурии и в Приморье. 여러분들이 아시겠지만 봉오동 전투, 청산리 전투, Посмотрите, как когда-то уже в те года были вот борьба за независимость вот при Помодоне и при Чонсанли. 여기에 홍범도 장군, 그리고 이범석 장군, 특히 김좌진 장군이 있었습니다. Ну, тогда были генералы, несколько Помодо и остальные. 그러나 그 장군들 밑에는 매우 많은 병사들이 있었습니다. Но под этими генералами было много простых людей. 우리는 그 병사들을 잊어서는 안 됩니다. Нам нельзя ни за что их забывать, да, их труд. 그 병사들의 후손들이 지금 까레스키입니다. И получается, наследники этих наших солдат, получается, корейцы. 그 당시 때 엄청나게 많은 사람들이 일본군에 의해서 죽었습니다. В те времена многие наши люди погибли из-за японцев. 그것이 1920년도에 경신 참변인데 3,000명 또는 3만 명이 죽었다고 합니다. В 1921 году до конца апреля где-то 300 тысяч человек умерли. 그 당시 때 연해주 프리모르스키 독립전쟁의 대부였던 최재형 선생도 그때 돌아가셨습니다. Получается, 최재형, 우시리스크. тоже умер, потерял жизнь тогда. 이때 모든 독립군들에게 병사가 됐고 그들에게 자금을 줬고 그리고 그들을 숨겨줬던 사람들이 이렇게 처참하게 많이 일본군에게 죽은 겁니다. Вот такие талантливые генералы, которые много чего вкладывались в независимость, в борьбе, так умерли очень нехорошей смертью. 이런 사실들을 우리는 한국의 젊은이들이, 어린 학생들이 잘 알아야 되는데 잘 모르고 있습니다. Факт об этой истории очень мало знают, хотя должны были бы
школа предполагает, чтобы ученики молодого поколения тоже знали об этом факте, об этой истории. 이제 여러분들 까렌스키와 직접 연관된 내용들을 말씀드리도록 하겠습니다. Теперь хочу рассказать то, что непосредственно имеет связь с вами. 첫 번째는 13가구가 건너갔습니다. Вот, получается, 13 семейств перешли реку Туман. 핫산, Ага. 그라스키노, 블라디보스토크, 우시리스크, 나우트카, 심지어는 파르티잔스크, 하바로브스크 이런 모든 지역에 우리 고려인들이 살기 시작했습니다. Получается, этнический турец, который является сейчас, все переселились, вот, то, что сейчас является Мухин, Хасан, Владивосток, Хасан, Владивосток и другие. 한국이 발전한 가장 큰 원인 중에 하나는 한국 사람들의 교육 열풍 때문에 그렇습니다. Как бы, причина нашего успеха, то, что мы смогли достичь такого успеха, это председатель обучения. 그 시대에도 한국 사람들은 엄청나게 교육 열풍을 갖고 있었습니다. В то время тоже молодое поколение в то время тоже уже усердно занимались, и было страсть к учебе и образованию. 그래서 엄청나게 못 살면서도 먼저 학교를 세웠습니다. Вот даже если они плохо жили, да, не было хороших условий, но в первую очередь они построили школу 그리고 신문을 만들었습니다. и издавали газеты. 학교에서는 역사와 독립전쟁을 가르쳤습니다. В школах учили истории и борьбе за независимость. 신문에서는 한글을 보급했습니다. Через газеты передавали именно корейский алфавит, который называется хангыль. 이렇게 해서 만주와 연해지에서는 우리 조선인, 한국인 공동체가 만들어졌습니다. Так получилось, сообщество появилось из наших корейцев на Приморье и в Манчжурии. 그렇게 해서 그들은 오랫동안 이 지역에 정착하면서 성공을 한 것입니다. Поэтому мы смогли достичь таких успехов, да, благодаря нашей пристрастию к учебе, то, что даже находясь за рубежом, да, были борьба за независимость продолжалась на Приморье и, получается, в Манчжурии, за рубежом. 그리고 여러분들이 아는 것처럼 러시아는 멸망하고 소비에트가 성립이 됐습니다. И как вы все знаете, да, Российская империя пала, появился Советский Союз, да? 그래서 아시는 것처럼 1937년도에 스탈린이 이주 명령을 내렸습니다. И, получается, Сталин выпустил закон, что про переселение. 왼쪽에 있는 분이 바로 안중근 의사가 여순 감옥에 갇혀 있을 때의 모습입니다. А вот фотка справа, это, получается, сделанная фотография генерала, который был задержан в тюрьме. 안중근 의사가 처음 활동한 것은 바로 연해주입니다. Первые места, где он боролся за независимость, это было Приморье. 이토 히로부미 암살 계획도 연해주에서 세웠습니다. И, получается, все проекты и эти тоже создавались на Приморье. 그에게 자금과 권총을 전달한 사람은 최재형 선생님입니다. Вот, получается, есть учитель, который с ним вместе работал, преподавал ему. 그래서 한국 정부가 그라스키노에 이렇게 공원을 만들고 안중근 의사를 기념하는 비를 세웠습니다. Поставили, да, в честь памяти этому генералу. 손바닥이 바로 여기 있습니다. Получается, его 이 손가락이 없습니다. у него нет безымянного пальца. 이때 7명의 동지들이 손가락을 자르면서 맹세를 했습니다. 7, получается, людей отрезали себе палец и клялись, 이토를 죽이고 우리는 독립을 쟁취하겠다. что мы добьемся нашей независимости. 제가 그라스키노에서 찍은 사진입니다. Получается, по фотографии, которую он сам лично сделал, там, 이것이 주로 연해주, 즉 프리모르스키에서 독립운동을 한 분들의 사진입니다. это, получается, фотографии героев, которые боролись за независимость в Приморье. 아래에 있는 것이 바로 태극기입니다. И, получается, снизу это наш флаг. 일본에게 점령되기 전에, 나라 뺏기기 전에 의병들이 모여서 독립전쟁을 벌일 때 사용했던 태극기입니다. До того, как Япония начала нападать на Америку, люди использовали этот флаг. 이것은 일본군에서 처참하게 죽은 우리 동포들의 모습입니다. Получается, видно наших соотечественников, которые умерли очень нехорошей смертью из-за японских войск. 최재형 선생님을 잘 아십니까? Вы знаете нашего учителя Чеджиона? 연해주 독립운동은 최재형 선생님으로부터 시작했습니다. Вот этот учитель, про которого я говорю, он начал первую борьбу за независимость на Приморье. 여기는 우시리스크입니다. Это Сирск. 우시리스크 하면 최재형 선생이 살던 집입니다. Это дом, где наш учитель Чеджион жил. 최근에 한국 정부가 지원을 해서
이렇게 집을 새롭게 복원을 했습니다. Сбежали 이렇게 и сделали дом, возобновили облик дома. 우리 동포들도 최재형 선생님이나 연해주를 알아야 되지만 특히 고려인 여러분들은 이 연해주 독립운동 그리고 최재형 선생님을 잊어서는 안 됩니다. Хоть наши соотечественники в Южной Корее должны знать про этого человека и про эту борьбу за независимость Приморья, но вы, как этнические корейцы, должны это даже точно знать. 그리고 그분보다 조금 먼저 활동했던 유명한 분이 바로 이상설 선생님입니다. И есть человек из Сансоль, который тоже усердно боролся за независимость до Чеченного. 오시리스크는 예전에 우리 고조선의 영토였었고 고구려의 영토였었고 특히 발해의 중심 영토였습니다. Усирск был, на самом деле, до этого нашей землей, да, во время Когурья, во время Чусона. 바로 발해 성 아래에는 이런 비가 세워졌습니다. Получается, прямо под этим местом поставили такой памятник. 대한민국 정부가 이렇게 세운 비입니다. Это корейское правительство там в Усирске поставило такой памятник, потому что это исторические места. 당시 최고 인물인 이상설 선생님을 기념하는 비입니다. Это, получается, память человека, который был самым усердным человеком, да, Сансоль. 제가 서 있는 바로 뒤편으로선 큰 강이 흐르고 있습니다. Вот сзади, вот фотография же того, получается, вот сзади есть большая река. 그 강은 스위픈이라고 부릅니다. 스위픈 강. Извините, эта река называется Свип. 그래서 거기 살던 우리 여러분들의 조상인 고려인들이 이 강을 슬픈 강이라고 불렀습니다. Вот, получается, ваши предки, этнические корейцы, назвали эту реку грустью. 여러분들의 조상들입니다. 고려인들의 초기 조상들이 이런 모습으로 블라디보스토크, Посмотрите, это именно предки этнических корейцев, это именно предки ваших предков из поселения корейцев. 이것은 대조신문이라고 블라디보스토크에서 발행했던 우리 고려인들이 만든 신문입니다. Да, это получается картина газеты, которую наши корейцы, да, этнические корейцы выпускали во Владивостоке. 오른쪽은 1930년대 초에 프리보르스키 지역에 살던 우리 한국 학생들입니다. Это фотография студентов, которые жили в Приморске. Это все студенты, посмотрите. 그들이 이제 바로 1937년도에 스탈린의 명령에 따라서 이주가 시작된 겁니다. Получается, вот именно для этих студентов, получается, по приказу Сталина начали, получается, вынужденное переселение. 그 당시 때 6,000km로면서 40일 동안 오면서 도중에 500명이 죽었는데 실제적으로는 더 많이 죽었을 것이다라고 추정합니다. Сталин приказал, получается, переселить очень далеко, за 6000 километров. По факту говорят, что по дороге потеряли жизнь 500 человек, но на самом деле их было намного больше, около 20 000 человек потеряли жизни по дороге. 한국의 젊은 세대들이 또는 어린 세대들이 보는 어떤 영화보다도 더 비참하고 참혹한 고통을 겪었습니다. Получается, этнические корейцы в то время, во время этого переселения, у них была самая печальная и ужасная смерть. 스티븐 스필버그를 비롯해서 많은 사람들은 유태인이 얼마나 고생을 했는가를 영화로 계속 만들고 있습니다. Вот один продюсер, которого вы Стивен, выпустил фильм, насколько грустная участь была у корейцев. 그래서 그들은 역사를 알고 있습니다. Поэтому они знают историю. 우리나라는 그런 영화를 안 만듭니다. Вот получается, он знает историю и создал такой фильм, а наши соотечественники не знают. 그런 노래도 만들질 않습니다. И снимают такие фильмы. 그러니까 우리는 역사를 잊어버리고 있습니다. И мы забываем историю. 이게 유태인과 현재 우리 한민족의 차이입니다. Это получается вот разница между теми людьми и нами. 이제는 그래서는 안 됩니다. А теперь так уже поступать нельзя. 우리는 끝없이 우리 역사를 배우고 기억해야 됩니다. Нам надо беспрестанно все время заниматься, учить историю и помнить ее. 사적인 자리에서는 이렇게 얘기합니다. В личном, когда в общих, близких кругах я вот так говорю. 우리는 그들을 너무 모르고 있다. А мы их слишком не знаем, 그들은 여러분들입니다. а они вас хорошо знают. 양심이 있어야지. Должна же быть совесть у вас. 이건 영 문제입니다. 이것이 바로 유명한 오시리스크의 라즈돌로뮤 역입니다. Это получается знаменитая станция Усирский. 그리고 기차역의 철도입니다. Это получается железная дорога. 1937년도에 바로 여기서 단 하루 만에 끌려온 우리 동포들이 여기서 기차에 태워져서 지금 우즈베키스탄, 카자흐스탄, 키르기스탄에
떨어진 겁니다. Вот, получается, в 1937 году с этой станции наши отечественники были переселены в Казахстан, Кыргызстан и Узбекистан, да? 그들이 얼마나 고생했는가는 아마 여러분들이 부모님이나 할아버지, 할머니에게 들으셨을 겁니다. Вы, возможно, слышали от ваших родителей, дедушек, бабушек, насколько им было тогда тяжело. 왼쪽은 그림입니다. Слева это, получается, картинка. 고려인들이 이렇게 끌려갔습니다. Вот так, получается, группа забрали переселение. 그리고 오른쪽이 바로 유명한 홍범도 장군입니다. И, получается, справа это наш знаменитый генерал Кунловдо, то есть статуя в честь. 다행히 지난 정부에 홍범도 장군을 높이 평가하는 작업들이 있었습니다. И вот очень высоко оценивали этого. 집안에 있는 사람들은 밖에 나가 활동하면서 얼마나 어려운 일을 겪는가를 잘 모릅니다. Люди, которые живут спокойно в поселках, у себя в домах, не знают, насколько тяжело быть за рубежом. 그래서 한국에 있는 사람들은 밖에 있는 우리 동포들이 얼마나 힘들고 어렵게 살고 그것을 극복하는가를 잘 모릅니다. Поэтому корейцы, которые живут вот сейчас в Корее, в Южной Корее, не знают, насколько тяжело пришлось приходится нашим соотечественникам за рубежом. 우리 민족성은 굉장히 한이 많고 그리고 정적인 민족이라고 배워왔습니다. Может быть, вы, этнические корейцы, может, плохо знают, но именно корейцы, которые мы в Южной Корее, мы очень хорошо знаем, насколько грустная и наша отечественная история, насколько она грустная, насколько много печали. 그런데 저는 역사학자로서 정반대로 해석하고 있습니다. Но я как историк совсем наоборот это все объясняю. 제가 지난 2월 달에 미국 예일대학교에서 특강을 했습니다. У меня была специальная лекция в Америке, в университете Ель. 첫 페이지에서 보여준 것이 이겁니다. 우리는 한의 민족이 아니다. И на самой первой странице презентации моей лекции я сказала, мы как бы не грустная нация. 역동적이다. Мы очень такие 그리고 신바람을 갖고 있다. и имеем стержень. 그래서 영어로 제가 만든 말입니다. 모 플러스 스테빌리티, 모 스테빌리티형 문화이다. Есть у меня песня, которая в выпуске называется «Мо плюс стабилити». 그랬더니 많은 사람들이 놀라고 질문했습니다. Поэтому многие удивились и задавали вопросы. 실제로 우리 민족은 역동적이기 때문에 저는 한민족의 첫 번째 특성을 탐험 정신이라고 규정했습니다. Я объяснила это тем, что у нашего соотечественника есть осознанность к исследованию. 실제로 역사 속에서 그걸 발견했고 제가 다니면서 흔히 말하는 우리 한민족 디아스포라와 보면서 정말 우리 민족은 탐험 정신이 강구나 이거를 제가 알았습니다. Это я все узнала и через историю, и через свой личный опыт, пока я путешествовал по миру, встречался с нашими людьми, с нашей диаспорой, и очень удивился в этом, что у нас есть осознание исследовательские данные. 제가 또 한 번 말씀드립니다. Еще раз хочу вам сказать, 여러분들이 해외에서 생활하는 것은 정말 어려운 것이라고 저는 생각합니다. ваша жизнь за рубежом, я считаю, не будет легкая, нелегкая. 그래서 자랑스러운 긍지심도 갖고 Поэтому у меня есть гордость за вас. 그리고 국내에 있는 친구들에게, 부모에게, 많은 사람들에게 알려야 합니다. И об этом должны знать, мы должны об этом говорить у нас, нашим родителям в Корее, нашим родственникам и друзьям в Корее про вас. 그래야 사람들이 그것을 모델로 삼고 다시 흉내를 내면서 전 세계로 나갑니다. Потому что это будет их мотивировать, да, чтобы они тоже усердно и терпеливо относились к жизни. 그리고 아직도 많은 고려인들이 이 중앙아시아 지역 아니면은 현재 전장, 배틀필드가 되어 있는 우크라이나 지역에 살고 있습니다. Поэтому многие вот переселенцы, этнические корейцы, проживают на территории Центральной Азии, 간혹 한국의 많은 사람들이 우리 동포들 그리고 고려인 그리고 조선족에 관해서도 그리고 하와이에도 남미에도 있습니다. 이런 분들의 그 어려웠던 삶 알아야 됩니다. Наших соотечественников, наших много и получается в этих странах Средней Азии, Гавайи, везде, и мы должны знать, насколько они были молодцы, какая у них была участь. Надо обязательно помнить. 그리고 이제 고려인 여러분들도 좀 더 자긍심을 갖고 당당한 태도로 우리 조상들은 우리를 한민족을 위해서 이런 일을 했다. 솔직히 말씀드리면 당시에 한반도에 남아있던 사람들은 큰 노력 안 한 겁니다. 그러나 만주나 연해주나 하와이나 이런 분들은 정말 애를 쓴 겁니다. 그리고 모든 독립전쟁들은 그들이 했지
한반도인 사람들이 한 것이 아니에요. Получается, я хочу, чтобы вы, наши соотечественники, ходили с гордо поднятой головой, потому что все эти старания за независимость именно проходили от ваших предков, да, на Приморье, в Маньчжурии. Именно на полуострове Кореи этого старания было меньше намного. 실질적으로 우리가 알고 있는 3.1운동보다 더 중요한 것은 만주와 연해주에 있었던 대한독립선언, 대한민국 임시정부이지 3.1운동이 아니라는 것을, 역사 왜곡이라는 것을 제가 여러 번 글도 쓰고 논문도 발표했고 그리고 유튜브에도 방영을 했고 그렇습니다. Вот получается, самый знаменитый день 1 марта считается, да, как борьба за независимость, на самом деле самым знаменательным днем, который дал многое нашему народу, это было то, что эти борьба за независимость была в Приморье, в Маньчжурии, про которые мало чего знали. Это принесло больше. 지금까지는 디아스포라의 역사를 말씀드렸고 지금부터는 디아스포라의 미래를 짧게 말씀드리겠습니다. До этого момента я вам рассказала про историю нашей диаспоры, да? А сейчас хочу немножко коротко рассказать о будущем нашей диаспоры. 두 번째 보면은 정부의 역할도 부족했다. 이걸 지적하고 싶습니다. Если посмотреть на второе, роль правительства была маленькая. 첫 번째, Первое, 우리 동포들은 한국 군대와의 절대적인 공헌을 했다. получается, большой вклад сделали наши. 그리고 동포들이야말로 세계와 한국을 연결시켰다. Получается, наши соотечественники соединили Корею с миром, да? Получается, наши соотечественники соединили Корею с миром. 그리고 동포들은 우리에게 살고 가자는 의지와 희망을 주었다. И вот, получается, нам дали надежду и силу воли. Да, силу воли и надежду. 그리고 이런 발전의 자금도 우리 동포들이 보낸 겁니다. Вот наши, получается, соотечественники много вклада сделали в капитал этого развития. 제일동포, 독일에 간 광부들, 간호사들, 그리고 베트남에 파병된 군인들, 그들이 보낸 돈을 갖고 우리가 산업화를 추진해서 성공한 겁니다. Люди, которые уезжали за рубеж, да, Германии, Штаты, общаться, за деньги, которые они, за капитал, который они отправляли за рубежа, наша Корея смогла продать. 이제는 정당하게 해외 동포들과 국내인 사람들과 똑같이 하고 상호 보완적인 역할을 해야 된다라고 생각합니다. Вот я думаю и считаю, что нужно уже как на равных хорошо сотрудничать, а не только стараться использовать пространство. 좀 섭섭한 점이 있죠. 한국 사람들이나 본국 정부에 관해서. 뭐 당연히 있을 겁니다. 같이 발전해야 됩니다. 이런 자세를 한국 정부와 한국 국민들이 알아야 됩니다. Вот надо стараться, надо знать не только как использовать людей, да, чтобы ради развития страны, а надо думать, как вместе сработаться. 정부가 못하면 여러분들이 해야 됩니다. Вот если государство, да, само Кореи не может это сделать, вы должны это взяться за это. 물론 저도 그런 일 할 것을 약속드리면서 일단 강의를 마치겠습니다. Я тоже, конечно, обещаю тоже взяться, постараться сделать вклад в это и закончить на этом нашу лекцию.